отмщения, государь, отмщения. Паду к ногам твоим. Будь справедлив и накажи убийцу, чтоб казнь его в позднейшие века. Твой правый суд потомству возвестила, чтоб видели злодеи в ней пример. Погиб поэт, невольник чести, пал оклеветанный молвой, свинцом в груди и жаждой мести, поникнув гордой головой. Не вынесла душа поэта позора мелочных обид. Восстал он против мнений света, один как прежде и убит. Убит чему теперь рыдания, пустых похвал ненужный хор и жалкий лепет оправдания. Судьбы свершился приговор. Нивы сперва так злобно гнали его свободный смелый дар, и для потехи раздували чуть затаившийся пожар. Что ж, веселитесь, он мученик, последних вынести не мог. Угас, как светоч, дивный гений, увял торжественный венок. Его убийца хладнокровно навел удар, спасения нет. Пустое сердце бьется ровно, в руке не дрогнул пистолет. И что за диво издалека, подобный сотням беглецов, на ловлю счастья и чинов, заброшен к нам по воле рока. Смеясь, он дерзко презирал земли чужой, язык и нравы. Не мог щадить он нашей славы, не мог понять всей миг кровавый, на что он руку поднимал. и он убит и взят могилой, как тот певец неведомый, но милый, добыча ревности глухой, воспетый им с такой чудной силой, сраженный, как и он, безжалостной рукой. Зачем от мирных некой дружбы простодушной вступил он в этот свет завистливый и душный, для сердца вольного и пламенных страстей? Зачем он руку дал клеветникам ничтожным? Зачем поверил он словам и ласкам ложным? Он с юных лет постигнувший людей, и прежний снял венок, а не венец терновый. Увитый лаврами надели на него, но иглы тайные сурово язвили славные чела. отравлены его последние мгновения коварным шепотом насмешливых невежд. И умер он с напрасной жаждой мщения, с досадой тайну обманутых надежд. Замолкли звуки чудных песен, не раздаваться им опять. Приют певца угрюмый тесен, и на устах его печать. А вы, надменные подонки, известной подлостью прославленных отцов, пятою рабскою поправшие обломки, игрою счастья обиженных родов. Вы жадною толпой, стоящие у трона свободы гения и славы палачи, таитесь вы под сенью закона, пред вами суд И правда, все молчи. Но есть и Божий суд на перстнике разврата. Есть грозный суд, он ждет. Он недоступен звону злата, и мысли и дела он знает наперед. Тогда напрасно вы прибегнете к злословию, оно вам не поможет вновь.
всей вашей черной кровью. Поэта праведную кровь.